В большом аэропорту живет маленький самолетик-навигатор. Он не похож на большие авиалайнеры, которые всю жизнь окружают его. Свои рейсы навигатор совершает не по расписанию. Он спешит туда, где ребенку или взрослому нужны помощь и вера в чудо. Доброта и любопытство влекут его в путешествия на десятки тысяч километров. Как только услышит навигатор, что в сердце человека зарождается новая мечта, он спешит с доброй вестью туда, выстраивая новый маршрут от Калининграда до Камчатки. Он уже успел побывать на побережье Холодного моря, где точно янтарь переливается на солнце песчаный берег. Летал туда, где звонко смеются мальчишки и девчонки, укрываясь от зноя. Бывал в огромных городах, где дома устремляются так высоко, что, кажется, крыши достают до самого неба. Добирался до маленьких сел среди густого леса. К нашему самолетику часто приходят большие и маленькие ребята, которые просят рассказать о жизненных ценностях, спросить совета или просто хотят быть рядом, потому что каждый чувствует, что от навигатора исходит большая любовь, тепло и уют. Однажды пришли к нему в гости дети. Мальчик говорит: «Навигатор, я так хочу летать, но еще никогда и нигде не бывал». «Так садись, прокачу по голубому небу, в любое место домчу», — сразу предложил самолетик. «Нет-нет, я боюсь», — прошептал мальчик. «Ничего не бойся, я всегда буду рядом, и ты всегда сможешь на меня положиться», — махнул крылом самолетик и улетел показывать города в огромной стране под названием «Детство».